Добрый день, дорогие друзья! Вы на канале Астрология доступна каждому. Меня зовут Оксана Семенович, я автор и ведущая этого канала, я ведический астролог, и это у нас с вами сегодня прогноз на июль месяц для весов, скорпионов, стрельцов, козерогов, водолеев и рыб. Если вы смотрите прогнозы на этом канале в первый раз, то я прошу вас обратить внимание на то, что я ведический астролог, и все прогнозы здесь публикую по ведической астрологии, а не по месяцу рождения. И для того, чтобы вы могли смотреть правильный прогноз и чтобы он у вас работал, я вам рекомендую построить свой гороскоп в ведическом стиле и узнать свой восходящий знак или асцендент по ведической астрологии. А если вы не знаете точное время своего рождения, то тогда положение Луны в вашем гороскопе на день вашего рождения. Как построить свой гороскоп в ведическом стиле, как узнать свой восходящий знак, я рассказывала в видеоинструкции, ссылка на которую у вас сейчас появится в правом верхнем углу. И ссылка будет также в описании, в комментариях к этому видео. И в описании, в комментариях к этому видео будет ссылка на мой сайт, где можно ведическим астрологам записаться на курс Чарадаша, на курс дробных карт или на составление личного гороскопа всем, кому это необходимо. Ну и теперь давайте говорить о том, что же нам принесет июль, очередной месяц, разворачивающий театр существующих действий в нашей жизни, и очередной месяц, который приносит много сюрпризов. Весы. С 4 июля по 1 августа по вашему 11 дому гороскопа пойдет Венера, хозяйка всего вашего гороскопа. Планета любви, творчества, планета удовольствий. И 11 дом — это дом наших целей, планов. 11 дом — это дом друзей, сообществ, счетов, накоплений, прибыли. И положение управителя всего вашего гороскопа в 11 доме гороскопа будет говорить о том, что вы будете направлены, например, на достижение какой-то своей цели. Возможно, вы подойдете очень близко к исполнению какой-то своей мечты. Это будет период, когда вы захотите, либо вас будут приглашать точно так же общаться с друзьями в каких-то сообществах. Возможно, будете интересоваться открытием, закрытием, переоформлением счетов, карточек, накоплением денег, количеством имеющихся у вас сейчас накоплений и все, что с этим связано. Возможно, планировать какой-то подарок, потому что это еще и дом, который у нас отвечает за подарки. Может быть, вы и получите даже подарок. Но будет вероятность того, что вы можете входить в какие-то сообщества инкогнито, то есть тайно, и также есть вероятность того, что вы можете получить какую-то внезапную поддержку в достижении ваших целей от тех людей, от которых вы не ожидаете, либо какой-то, может быть, просто появится у вас ресурс, на который вы не рассчитывали. В целом это положение на немного отдых и на немного такое расслабление и желание общения с другими людьми, в том числе проявление себя в социальных сетях. С 7 июля по 5 августа по вашему 9 дому гороскопа будет идти Меркурий. С 7 июля по 24 июля он будет в ретроградном движении, а с 24 июля по 5 августа в прямом движении. Меркурий возвращается в ваш 9 дом гороскопа, потому что он там уже был в июне, ненадолго зашел в 10 дом гороскопа и вернулся обратно. Это период возвращения к тем делам, которые были недоделаны в июне, к тем делам, которые, возможно, вас интересовали, которыми вы планировали заниматься, но на которые не хватило инструмента, либо вы, возможно, уже там что-то сделали и думали, что этот вопрос у вас закрыт, и вы опять возвращаетесь. Вообще, это время общения с отцом, учителем, руководителем, интересоваться информацией по обучению с госорганами, взаимодействовать. Это время даже сбора каких-то справок, документов. А также у вас есть такая тенденция по гороскопу, по этому транзиту Меркурия на поездки между странами и городами с целью обучения, с целью познания какой-то новой информации, с целью общения, например, чтобы с кем-то познакомиться, куда-то поехать, возможно, какие-то экскурсии, групповые,
либо одиночные, но это время интеллектуального познания, духовного в том числе. То есть даже Венера в 11 доме гороскопа, она тоже чуть-чуть про это, про то, что вы будете искать какую-то пищу для ума. А 14 июля будет новолуние в этом же 9 доме гороскопа, и новолуние в 9 доме гороскопа означает начало чего-то нового в сфере образования, обучения, в сфере отношений с отцом, учителем, руководителем, в сфере запросов в государственные органы, в зарубежные организации, в сфере даже вашей морально-нравственной ценности, то есть того, о чем вы можете думать, размышлять, где-то, может быть, мировоззрение у вас в этот период будет меняться, философия ваша будет меняться. То есть ваши духовные ценности могут тоже подвергаться каким-то переменам в июле, и в момент, когда будет новолуние, возможно, тоже произойдет что-то, что сдвинет ваше мышление вот в какую-то сторону. С 16 июля по 17 августа по 10 дому гороскопа пойдет Солнце. Для тех весов, которые находятся в поиске работы, это прекрасный транзит для того, чтобы искать работу. Солнце в 10 доме гороскопа проясняет какие-то вопросы, связанные с работой, статусом. То есть может меняться статус, либо может проявляться какая-то информация о том, что вот вам необходимо, допустим, паспорт поменять, какой-то документ поменять, возможно, появляется необходимость податься на визу, либо еще на какие-то документы, удостоверяющие вашу личность, дающие вам на что-то право. Помимо этого, Солнце в транзите по 10 дому гороскопа — это еще период, когда вы можете вкладывать ваши накопления, либо привлекать друзей, привлекать какие-то сообщества к тому, чтобы получить вам статус. Это такая позиция, которая может быть, например, когда вы участвуете в каком-то общественном конкурсе, в выборах куда-то, когда вы объединяете какие-то сообщества, которые помогают вам продвигаться, помогают вам достичь вашей цели, этого статуса. То есть это период, когда будет внимание, фокус на ваши общественные дела и на вашу работу. Ну, на общественные дела, если вы не работаете, то все равно вы, может быть, где-то волонтером будете или будете участвовать в каких-то мероприятиях. То есть в любом случае общественная роль ваша выходит на первый план в эти транзиты. К тому же с 26 июля по 11 декабря в вашем 6 доме гороскопа, доме работы, труда, рутины, препятствий, долгов, недоброжелателей, ретроградным становится Сатурн. И получается, что подсвечен у нас 10 дом гороскопа, дом работы, и 6 дом, дом работы тоже в эти периоды. Сатурн в 6 доме гороскопа откатывает какие-то результаты, связанные с работой, с режимом труда и отдыха, возвращает вас в какие-то ситуации. Для некоторых весов, возможно, это возвращение на предыдущую работу, либо это возвращение на тренировки, которые вы забросили, возвращение к каким-то медицинским процедурам, которые вы приостановили, возвращение к вопросам лечения питомцев, вашего лечения, возвращение к вопросам избавления от вредных привычек. Во вредных привычках, кстати, если вы от каких-то вредных привычек избавились, может быть откат, надо наступать этой песней на горло, держаться, потому что Сатурн будет давать откаты в режиме, в графике, в привычках, в рутине, в сервисных вопросах. То есть все, что связано с вашим привычным образом жизни, оно может каким-то образом меняться. Не всегда, может быть, вам это будет нравиться, а может быть, наоборот, вы будете возвращаться к тому, что вас держало в какой-то дисциплине, то, что вам нравилось, а в последнее время, допустим, что-то разболталось, что-то пошло не так. То есть будет пересмотр ваших ежедневных дел, ежедневных привычек, а для некоторых будет пересмотр в вопросах работы. Также это может касаться вопросов переезда, вопросов каких-то экзаменов. Если вы, допустим, до этого сдавали экзамены, у вас хвост, вы не сдали, то это прекрасное время для того, чтобы вернуться и пересдать экзамены. Это прекрасное время для того, чтобы доделать ремонт машины, квартиры, для того, чтобы до решать вопросы, связанные с поступлением детей, например, тоже для того, чтобы решать вопросы, связанные с зачислением детей в какие-то кружки, секции
И вот в таких вот вопросах может быть возвращение, то есть второй шанс, если у вас что-то пошло не так в предыдущий раз. А 29 июля будет полнолуние в четвертом доме гороскопа. Четвертый дом — дом места жительства, транспорта. Полнолуние в четвертом доме гороскопа — это время, когда может быть поездка, переезд, продажа квартиры, машины для тех, кому это актуально, прописка, перепрописка, завершение какого-то этапа в жизни мамы, фокус на отношения с мамой, на общение с ней, фокус на домашние дела, то есть, может быть, даже перестановка, либо сменяется количество жильцов, которые вместе с вами проживают, то есть что-то происходит дома, там, где вы живете. Скорпионы, с 4 июля по 1 августа по вашему 10 дому гороскопа, дому работы, статуса и репутации пойдет Венера. Транзит Венеры по 10 дому гороскопа — это период, когда вы можете получить статус в партнерстве, то есть что это значит? Например, официально оформить отношения, либо начать отношения с кем-то. Это может быть бизнес-партнерство, это может быть личная жизнь. Помимо этого, это может быть достижение вашего какого-то статуса с помощью команды, с помощью партнера, то есть кто-то может вам помогать в получении статуса. Кроме этого, транзит Венеры по 10 дому гороскопа — это еще период творчества в работе, период, когда вы можете заниматься партнерством в работе. Могут приезжать из другого города или из другой страны какие-то коллеги, которых вы, допустим, будете помогать, которым адаптироваться, которым вы будете показывать что-то, какие-то экскурсии проводить. Могут быть зарубежные командировки, командировки в другой город, в другую страну, но больше здесь, конечно, тенденция на то, что кто-то может приезжать, а у некоторых скорпионов это еще может быть период отпуска, перерыва в работе. В крайнем случае, конечно, есть еще вероятность у некоторых скорпионов и увольнения, смены работы, то есть будет даже, может быть, желание, но это не стрессово, это скорее такие осознанные процессы. А если актуально, то для некоторых еще может быть период получения статуса по транспорту, по... Что это значит по транспорту? Купили автомобиль и зарегистрировали его в государственных органах, либо, например, сдали на права и получили корочку, получили права. То есть статус таким образом по транспорту, по партнерству, по вопросам, которыми у нас управляет Венера. Статус по финансам еще, кстати, тоже. То есть фиксируется какая-то выплата, уровень какой-то оплаты труда. С 7 июля по 5 августа Меркурий возвращается в ваш 8 дом гороскопа, в котором уже был он в июне. До 24 июля Меркурий будет ретроградным, с 24 июля по 5 августа будет идти в прямом движении по вашему 8 дому гороскопа. Во-первых, конечно, это период еще раз, возможно, потерять какие-то навыки. Что я имею в виду под потерей навыков? Я, в принципе, это в июньском прогнозе тоже рассказывала, но и сейчас тоже объясню. Это значит, что, возможно, для того, чтобы добиться вам какой-то своей цели, нужно вспомнить, забыть то, что вы знаете о том, что вы умеете, и начать все заново. Это как, например, вы научились кататься на велосипеде неправильно, и для того, чтобы вам научиться кататься на велосипеде правильно, нужно забыть о том, что такое вообще кататься на велосипеде, то есть обнуление каких-то навыков, потеря каких-то достижений. Где-то пойти на самые минимальные условия в чем-то для того, чтобы научиться с самого нуля какому-то процессу. Это может быть в работе, это может быть в личных каких-то привычках, это может быть в каких-то достижениях ваших точно так же. Здесь точно так же, как и Венера указывает нам в транзите по 10 дому гороскопа, могут быть вопросы пересмотра уровня оплаты труда, премий, выплат, пособий каких-то и всего, что связано еще с чужими финансами, с чужими ресурсами. Сколько другие люди вам уделяют времени,
сил, сколько другие люди вам дают денег, если у вас есть в жизни такая история, либо сколько вы получаете выплат по страховке, каких-то пособий. Интерес вообще к тайному запретному просыпается по транзиту Меркурия по 8 дому гороскопа. В некоторых случаях какая-то популярность, известность тоже может быть, потому что другие люди делятся с вами в это время активно своими ресурсами. А 14 июля в вашем 8 доме гороскопа будет новолуние. Новолуние в 8 доме гороскопа — это, как правило, зарождение чего-то тайного, скрытного, то, что будет выявлено потом в дальнейшем, но иногда новолуние в 8 доме гороскопа может означать разрешение каких-то ситуаций, выход на поверхность каких-то ситуаций, которые были скрыты, либо которые долго не решались, возможность их разрешить, возможность их завершить. То есть новолуние в 8 доме гороскопа — это сложно прогнозируемая штука, это всегда сюрприз, всегда неожиданность, и она может быть как со знаком плюс, так и со знаком минус. Но с 16 июля по 17 августа по вашему 9 дому гороскопа пойдет Солнце, и для вас это в какой-то степени благоприятный транзит, потому что Солнце выходит из 8 дома, дома кризисов, дома неожиданностей, и Солнце заходит в 9 дом, который отвечает за удачу, за веру, за нашу жизненную философию. Солнце в 9 доме гороскопа для некоторых скорпионов, кстати, тоже формирует комбинацию на вероятность ухода в отпуск, смены должности, то есть каких-то карьерных перестановок, но также это период, который проясняет какие-то вопросы в отношениях с отцом, учителем, руководителем, вопросы, которые вы решаете в государственных органах. Плюс Солнце в 9 доме гороскопа повышает нашу веру, то есть мы в этот период времени можем обращаться больше к Богу, посещать храм, хотеть получить какие-то ответы свыше, то есть будут какие-то вопросы, на которые вы захотите получить ответ, и, возможно, этот ответ вам люди, книги дать не могут. Еще один транзит, который тоже говорит о пересмотре финансовых вопросов, с 26 июля по 11 декабря в вашем 5 доме гороскопа ретроградным будет Сатурн. Сатурн будет аспектировать ретроградный, он и так аспектирует, но ретроградный Сатурн еще влияет на 11 дом гороскопа, дом наград, достижений, прибыли дополнительной, ваших каких-то целей, планов. Поэтому как и Меркурий, как и Венера, Сатурн точно так же указывает на то, что в июле могут меняться финансовые вопросы, вопросы уровня оплаты труда, вопросы премий, которые вы получаете, вопросы каких-то присуждаемых вам наград, званий, должностей и так далее, и так далее. Помимо этого, ретроградность Сатурна в 5 доме гороскопа может откатывать назад результаты в вашей учебе, в поступлении на учебу, либо, может быть, можно еще раз попробовать поступить, пересдать экзамен. Вопросы получения прибыли от недвижимости, транспорта, вопросы получения каких-то ресурсов от мамы, вопросы ремонта, места жительства, недвижимости, транспорта. Это все может возвращаться, то есть то, что вы думали, что у вас уже завершено, либо то, что уже давно зависло, вы можете к этим вопросам возвращаться, либо если вы в этот момент будете такие вопросы решать, то они могут проходить с задержками и препятствиями. И 29 июля будет полнолуние в вашем 3 доме гороскопа. Полнолуние в 3 доме гороскопа очень часто дает давно запланированную, допустим, встречу с друзьями, братьями и сестрами. Также полнолуние в 3 доме гороскопа может означать окончание обучения, оформление, получение каких-то документов, завершение, выход из социальных сетей. Тут тоже очень много, что вы можете выходить из социальных сетей. Помимо этого, окончание какого-то хобби, курса, в некоторых случаях замена техники. Стрельцы. С 4 июля по 1 августа по вашему 9 дому гороскопа пойдет Венера. Это период налаживания отношений с отцом, учителем, руководителем, каких-то любовных даже, может быть, переписок в это время.
Вообще, может быть такое, что вы входите в какие-то сообщества, связанные с учебой, связанные с путешествием. То есть это может быть даже путешествие, какое-то групповое, тур по городам и странам. Кроме этого, возможно решение спорных вопросов с госорганами, либо с обращением в госорганы. Например, это может быть подача документов на регистрацию брака в суд, когда вы не можете каким-то простым путем пойти. Кроме того, Венера в девятом доме гороскопа — это еще и время даже на какое-то хобби рукоделия, то есть что-то поделать руками, что-то помастерить, может быть желание. А вообще еще это неплохой транзит на улучшение вашего дохода, на то, что, кстати говоря, даже вы можете обращаться к руководителю, например, если вы работаете, с вопросом о повышении уровня оплаты труда, о присуждении вам присвоении чего-то, какого-то достижения, то есть вопросы ваших заслуг могут подниматься. С 7 июля по 5 августа Меркурий в ретроградном движении вернется в ваш седьмой дом гороскопа, в котором он был в июне. До 24 июля Меркурий будет идти в ретроградном движении, а с 24 июля по 5 августа Меркурий будет идти в прямом движении по вашему седьмому дому гороскопа. Это большое количество общения в команде, в какой-то, либо с партнером по браку, личной жизни, с клиентами. И это возвращение к тем вопросам, которые именно с точки зрения договоренности с другими людьми не были завершены в июне, либо вы думали, что вы уже обо всем договорились, а тут раз надо возвращаться и передоговариваться. Вхождение в какую-то команду, получение статуса по команде. Если, например, вы руководитель, то вы можете формировать какую-то команду, либо активно проводить собеседование для того, чтобы добрать сотрудников. В некоторых случаях это может быть период регистрации отношений у стрельцов, договоренности, начало отношений, то есть когда вы узнаете, что вы в паре, но это еще могут быть и перемены в статусе, допустим, у ваших партнеров, с которыми вы состоите в отношениях. Ну и, кстати говоря, у вас больше, чем у кого бы то ни было, это период, когда могут действительно возвращаться бывшие в вашу жизнь. И 14 июля в этом же седьмом доме гороскопа произойдет новолуние. Новолуние в седьмом доме гороскопа и указывает на то, что это будет новая команда, новые отношения, партнерские, рабочие, либо новый статус в отношениях или какой-то новый жизненный этап в жизни ваших партнеров. С 16 июля по 17 августа Солнце зайдет в ваш восьмой дом гороскопа, и Солнце проясняет какие-то вопросы, которые были скрыты от вас до поры до времени, какие-то вопросы, которые давно не решались, вы на них не обращали внимания, но обычно это еще период антикризисного менеджмента, такого, когда нужно срочно брать себя в руки, всем помогать, что-то быстро решать. И это, видите, будет много общения с другими людьми, поэтому есть такая вероятность, что, например, некоторые стрельцы, которые работают, и у них руководитель, допустим, уходит в отпуск, это может быть дополнительная нагрузка, либо коллеги уходят в отпуск, тоже дополнительная нагрузка. То есть вероятность повышения на вас какой-то нагрузки, которая заставляет вас действовать в 2 раза быстрее, и при этом вы не хотите на себя брать много лишнего общения. То есть какое-то общение ненужное отсекается, и остается только то, что нужно сейчас решить. То есть как бы период расстановки приоритетов, чем мне заниматься, чем не заниматься. Но еще транзит Солнца по восьмому дому гороскопа указывает на какие-то тайные договоренности с отцом, учителем, руководителем, на какое-то тайное взаимодействие. И помимо этого может быть так, что, кстати, даже руководитель может вам так втихую подкинуть какую-то премию, докинуть каких-то денег, и вы просто можете получить это в обход других, например, или так, чтобы никто об этом не знал. Ну и у вашего партнера в это время тоже может быть, допустим, повыше зарплата, либо какая-то премия, то есть таким образом немного повышается семейный бюджет и вероятность какой-то хорошей покупки, качественной. 26 июля по 11 декабря в вашем четвертом доме гороскопа начнет свое ретроградное движение Сатурн. Сатурн в четвертом доме гороскопа
будет возвращать вас к вопросам нерешенным, связанным с поездками, переездами, с ремонтом машины, с ремонтом квартиры, с ремонтом дома, с пропиской, перепропиской, то есть все, что связано с домами, все, что связано с местом вашего жительства, с оформлением документов на квартиры, машины, с заключением договоров. Точно так же это касается вопросов вложения денег в квартиры, машины, в покупку. То есть если вы, допустим, рассматривали покупку и отложили, то сейчас, возможно, вы можете вернуться к вопросам покупки. Либо если у вас уже будет договоренность на покупку, и в момент ретроградного движения Сатурна может быть так, что покупатель начнет тормозить, либо вы сами начнете сомневаться, то есть какие-то сомнения могут быть. Это же касается перемен в работе, это же касается перемен в вашем статусе, в рутине, в каких-то рутинных делах, в сервисных вопросах, вопросах взаимоотношений, если у вас, например, ремонт с работниками, которые будут вам какой-то ремонт делать, тоже. То есть нужно будет уделять этому внимание, этой сфере, если она у вас сейчас ушла из-под контроля, но у вас наверняка где-то этот вопрос есть на поверхности, на повестке дня, связанные с землей, с местом жительства, с недвижимостью, транспортом. И, возможно, просто он сейчас будет требовать больше времени и разбирательств каких-то. А 29 июля будет полнолуние в вашем втором доме гороскопа. Полнолуние во втором доме гороскопа означает окончание каких-то выплат, а, возможно, завершение какого-то источника дохода. То есть, например, вы получали какую-то выплату, какое-то пособие, и заканчивается срок действия этого пособия. Точно так же полнолуние во втором доме гороскопа в некоторых случаях может означать крупную трату, то есть большую покупку, и может означать для некоторых, то есть не для всех, потому что здесь мало таких указаний, но для некоторых стрельцов это может быть увольнение с работы. Но в целом, как правило, полнолуние во втором доме гороскопа — это финансовая история, которая означает, что мы что-то крупное купили, либо у нас закончился какой-то этап в оплатах чего-то. Козероги. С 4 июля по 1 августа по вашему восьмому дому гороскопа пойдет Венера. Как же у вас будет сильное желание уволиться? Восьмой дом — дом кризисов, стрессов, неожиданностей, тайн. И транзит Венеры по восьмому дому гороскопа может означать, что вы будете хотеть либо очень сильно уйти в отпуск, либо уволиться, либо то, что в работе будет период, когда вы не хотите работать, но, возможно, работа сама вас находит в это время, какие-то ситуации, которые требуют срочного решения, появление каких-то недоговорок, появление каких-то сплетен. В некоторых случаях это резкая смена статуса, когда у вас происходят такие ситуации, что вы внезапно меняете должность, например. Также здесь есть указание на тайные увлечения, тайные романы и влюбленности, на то, что в вопросах обучения тоже, если вы учитесь, могут возникать какие-то стрессы, либо вы не успеваете. То есть, если вы, например, учитесь и у вас впереди экзамены, вам очень тщательно нужно готовиться, потому что период экзаменов для вас будет таким волнительным, и к этому вопросу нужно подойти ответственно. И, может быть, вы за детей переживаете, как дети сдадут экзамены, как дети будут учиться, за запуск каких-то проектов. То есть есть вероятность того, что будут какие-то переживания за успехи детей, за успехи в учебе, за успехи в ваших проектах, за успех каких-то мероприятий. Но если, например, вы запланировали концерт, поездку куда-то развлекательную, то, возможно, это тоже может отменяться, переноситься сроки, что-то вот в этом роде.
С 7 июля по 5 августа Меркурий в ретроградном движении возвращается в ваш шестой дом гороскопа. Он до 24 июля будет в ретроградном движении, а с 24 июля по 5 августа будет в прямом движении. Это возвращение. Меркурий был в вашем шестом доме гороскопа в июне, и, возможно, что-то вы там не доделали. Возможно, что-то вы сделали, через какое-то время вы поняли, что вас результат не устраивает. Транзит Меркурия по шестому дому гороскопа — это период, когда вы можете искать работу. Это период, когда вы можете искать для себя тренера, спортзал, интересоваться какими-то видами лечения, ухода, какими-то процедурами, искать для себя какого-то сервисного специалиста. То есть это решение рутинных, сервисных вопросов, менять свой жизненный уклад, рутину, режим труда и отдыха, искать дополнительное финансирование, искать банки, которые вам могут дать ипотеку. То есть такие вот вопросы, решение спорных вопросов еще в отношениях с отцом, учителем, руководителем, либо через государственные органы. Но в целом это большое количество информации, связанное с сервисными, рутинными рабочими вопросами, поиск информации, договариваться о работе, о сервисе, о каких-то ремонтных работах, о каких-то сервисных работах, и в том числе это может быть ремонт телефонов, ремонт компьютеров, ремонт техники, таких вещей. А 14 июля будет новолуние в вашем шестом доме гороскопа. Новолуние в шестом доме гороскопа как раз некоторым скорпионам может дать новую работу. Новолуние в шестом доме гороскопа — это период начала, допустим, занятий спортом, начала лечения, выдачи вам кредита, какого-то, либо период, когда вы начинаете избавляться от вредной привычки, когда у вас начинается новое что-то в вашем жизненном графике. Это может быть и смена рабочего графика. Да, вам сказали, что вы там 2 через 2 работаете, теперь вы 3 через 3 работаете. То есть начало чего-то нового по шестому дому гороскопа. С 16 июля по 17 августа по вашему седьмому дому гороскопа, дому партнерства, брака, личной жизни, команд пойдет Солнце. Солнце проясняет какие-то вопросы, связанные с партнерством, подсвечивает тему партнерства. Может быть, вы будете искать в это время каких-то партнеров, либо узнаете что-то о теме партнерства. Вообще, транзит Солнца по седьмому дому гороскопа — это период, когда ваши партнеры могут обрести какой-то новый статус, допустим, если вы в отношениях. Если вы не в отношениях, в работе, может быть, поиск какого-то нахождения какого-то значимого для вас клиента, вероятность с кем-то запартнериться значимым для вас тоже. И в целом еще может быть проявление каких-то тайн, связанных с отношениями, с командой и с личной жизнью. С 26 июля по 11 декабря в вашем третьем доме гороскопа ретроградным станет Сатурн. Ретроградность Сатурна — это период отката в тех делах, которыми вы будете заниматься по третьему дому гороскопа. Задержек, препятствий. Это оформление документов, бюрократия, это хобби, это ведение социальных сетей, это отношения с друзьями, братьями и сестрами, это окружение. Может быть такое, что у вас в этот период времени поменяется окружение, но оно может поменяться таким образом, что вы как будто бы возвращаетесь к старым друзьям, знакомым, к тем людям, с которыми вы раньше общались. Может быть такое, что вы возвращаетесь в те места, где вы раньше, например, жили, где вы раньше с кем-то взаимодействовали. Помимо этого, вернуться к переоформлению, к оформлению тех документов, которые вы раньше оформили, но, допустим, уже это стало опять не актуально, надо заново возвращаться, вернуться в те соцсети, из которых вы когда-то просто удалились. Кроме этого, это пересмотр финансовых вопросов, это пересмотр вообще подходов к тому, что вы делаете для себя.
То есть транзит Сатурна по третьему дому гороскопа — это в целом транзит, когда вы делаете себя сами, когда ваше внимание направлено на то, чтобы себя выковать, чтобы себя сделать другим человеком. И, возможно, это будут меняться подходы в том, как вы работаете над собой, над своей внешностью, над своим ментальным состоянием, в том числе над своим характером, над своими привычками и так далее. А 29 июля будет полнолуние в вашем первом доме гороскопа. Первый дом — это вы сами, полнолуние в первом доме гороскопа — это смена имиджа, статуса, репутации, в некоторых случаях смена работы тоже, смена важных для вас документов. Водолеи, с 4 июля по 1 августа Венера пойдет по вашему седьмому дому гороскопа. Сейчас очень внимательно, Водолеи. У вас как раз сейчас наступают те самые транзиты, про которые я записывала видео о транзитах на отношения, то есть транзиты, которые дают вероятность начать отношения с кем-то, познакомиться. У нас здесь как раз собираются практически все необходимые комбинации планет на то, чтобы с кем-то начать отношения, вступить в партнерство. Но, естественно, если у вас там личный гороскоп вообще не про это, то это может быть какое-то знакомство, которое ни к чему не приведет. И если у вас еще нет там соответствующих каких-то других указаний, но в целом это очень хорошие периоды. Транзит Венеры по седьмому дому гороскопа — это вообще, конечно, транзит на то, чтобы заниматься вопросами партнерства, на то, чтобы вместе с партнером, если вы в отношениях, но не живете вместе, съехаться, либо, например, куда-то вместе поехать в паре. Кроме этого, вместе с партнером ходить к адвокатам, нотариусам, заключать какие-то сделки, возможно, у кого-то предложение у водолеев может быть. Потом еще есть указание на то, что могут быть события такого группового обучения, групповых туров, групповых поездок, то есть в группе заниматься, то есть в группе заниматься вопросами такими духовными, морально-философскими, какими-то вопросами чего-то, изучения такого. Но обычно, как правило, это таких изучение не банальных вопросов, это вопросы такого философского больше порядка. Ну и, конечно, если вы в состоянии, когда у вас отношения разладились, то это период налаживания отношений. С 7 июля по 5 августа Меркурий пойдет по вашему пятому дому гороскопа, и до 24 июля он будет идти в ретроградном движении, а с 24 июля по 5 августа он будет идти в прямом движении по пятому дому гороскопа. Это возвращение Меркурия в ваш пятый дом гороскопа. Он уже там был в июне, на некоторое время заходит в шестой дом гороскопа и потом опять возвращается в пятый дом гороскопа. Для чего? Для того, чтобы вас вернуть в какие-то незавершенные вопросы, связанные с детьми, с учебой, с проектами, с мероприятиями, на которые вы не пошли, с какими-то тайными обучениями, тайными влюбленностями, тайными договоренностями, связанными с детьми, проектами и так далее. В принципе, это период большого количества общения с детьми, период большого количества организационных моментов, то есть когда вы можете работать над проектом, организовывать какие-то мероприятия, искать какое-то обучение, либо активно учиться. И достаточно длительный у нас такой транзит будет Меркурия по пятому дому гороскопа в ретроградности для того, чтобы завершить то, что не доделали в июне. А 14 июля будет новолуние в вашем пятом доме гороскопа. Новолуние — это начало чего-то нового. Пятый дом — это дом детей, обучения, творчества, проектов. Поэтому новолуние в пятом доме может дать старт обучению, посещение какого-то мероприятия, это выставка, концерт какой-то грандиозный, то, что вам нравится. Кроме этого, новолуние в пятом доме — это новый этап в жизни детей. У некоторых водолеев это может быть зачатие, рождение ребенка, запуск проекта, запуск какого-то своего курса, запуск своего продукта. Ну, либо наконец-то доделать какое-то творчество тем, чем вы занимались. Может быть, там долго вышивали картину,
и так далее. То есть какое-то рождение какого-то ребенка, творческого, либо физического, либо у ребенка что-то происходит, либо ментального ребенка тоже в это время. С 16 июля по 17 августа по вашему шестому дому гороскопа пойдет Солнце. Транзит Солнца по шестому дому гороскопа — это время тоже, кстати, по команде вопросов, когда вы вместе с командой, с партнером принимаете участие в каком-то соревновании, либо объединяетесь с другими людьми для того, чтобы отставить какие-то интересы, либо вместе с другими людьми вместе работаете с теми, с кем вы обычно не работаете. Здесь вы объединяетесь, например, чтобы сделать какую-то работу. Но вообще еще, когда Солнце идет по шестому дому гороскопа, это обычно такой транзит на то, что вы много кому будете помогать. Это решение, как бы Солнце проясняет какие-то вопросы, связанные с техническими моментами, с какими-то бытовыми, рутинными делами, сервисными, с вопросом режима труда и отдыха, ваших привычек. И это время наводить порядок. Вообще транзиты по шестому дому гороскопа — это очень часто время наводить порядок, а когда Солнце идет по шестому дому гороскопа, это тем более наводить порядок, обращаться в медицинские учреждения, проходить медицинские обследования, но и помогать другим, заниматься своими питомцами. Очень часто мы заряжаемся от того, что решаем вопросы других людей. То есть этот транзит обычно нас отправляет служить куда-то или кому-то. С 26 июля по 11 декабря в вашем втором доме гороскопа ретроградным станет Сатурн. Ретроградность Сатурна во втором доме гороскопа — это период возвращения к вопросам, связанным с вашим вторым домом гороскопа, как минимум, с вашим телом, в том числе с вашей внешностью, здоровьем. Сатурн во втором доме гороскопа будет давать задержки и препятствия в вопросах, если вы только начинаете лечение зубов, зрения, лор-органов, в вопросах доходов каких-то, экономии, финансовых подсчетов, ресурсов. Но, в принципе, если у вас какой-то вопрос был отложен, лечение или еще чего-то, то вы можете в это время к этому возвращаться, скорее всего, к тому, что вы долго тянули, никак не могли доделать. И точно так же это вопросы, связанные с вашим физическим здоровьем, внешностью, имиджем, статусом, репутацией. То есть это период, когда вы можете возвращаться, допустим, хотели поменять гардероб, отложили, вернуться, поменять гардероб, хотели начать заняться спортом, вернуться, начать заниматься спортом, хотели поработать над своей подачей, над голосом, над манерой речи, над ораторством. Это время точно так же. Откладывали вопросы занятий иностранным языком, возвращаетесь к этому. В общем, время возвращаться к прокачке себя точно так же. Время, когда могут меняться уровень оплаты труда, договоренности, цены, стоимость. Вы можете переоценивать свои ресурсы, стоимость своего времени, стоимость своих ресурсов в это время тоже. Ну и еще, если, допустим, у вас есть какие-то подвисшие вопросы, связанные с долговыми обязательствами, когда вы ждете каких-то денег из-за границы, из другого города, из другой страны, которые вам никак не могут дойти, то это возможно, что что-то дойдет. Либо наоборот, если кто-то вам должен будет в это время деньги прислать, то есть это сейчас вопрос, который может подняться, то это может идти с задержками. Поэтому в финансовых вопросах всех нужно очень аккуратно соблюдать договоренности, они могут нарушаться. И еще, кстати, вопросы переездов, смены места жительства, продажи квартиры, машины тоже могут меняться ваши планы по этим вопросам. Если вы, допустим, хотели переехать, то когда Сатурн будет ретроградным, вы можете передумать, отодвинуть это решение на какое-то время.
А 29 июля будет полнолуние в вашем 12 доме гороскопа, доме зарубежных поездок, уединения, закрытых организаций. Как раз полнолуние в 12 доме гороскопа может означать какие-то дела, связанные с дальними странами, городами, зарубежную поездку, либо дальнюю какую-то поездку, период уединения, посещение медицинских учреждений. То есть, видите, у вас очень много на то, что это время заботы о себе, и полнолуние тоже об этом говорит, о том, что вы, может быть, допустим, просто пойдете к врачу или запустите какой-то процесс, который у вас был отложен по лечению, либо будете о чем-то договариваться, да, допустим, страховку покупать какую-то медицинскую и так далее. Рыбы. 4 июля Венера заходит в ваш 6 дом гороскопа и будет там до 1 августа. Транзит Венеры по 6 дому гороскопа — это период, когда на поверхность выйдут процессы, вопросы, информация, которая была от вас скрыта, на которую вы никак не могли повлиять, какие-то вещи, которые вдруг становятся вам известны, понятны, и вам нужно что-то делать. Очень возможно такое, что если у вас есть автомобиль, и вы, например, замечали, что что-то странное с автомобилем происходит, вы проясните для себя, где там какая-то поломка, где что-то не так. Вообще это время еще для того, чтобы ремонтировать, обслуживать технически автомобиль, обслуживать все, что связано с одеждой, с украшениями, с транспортом. Кроме этого, это время, когда вы можете начинать учебу на каких-то курсах, наподобие курсов вождения автомобиля, наподобие курсов маникюра, педикюра, курсов финансовой грамотности, курсов управления дронами, например, курсов пилота, то есть все, что связано с дополнительным образованием, с дополнительной корочкой, которая вам дает возможность потом получить профессию, либо пойти по этой профессии работать, а также оформление справок документов в банках, оформление справок документов на деньги для партнеров своих тоже может быть помогать. У некоторых рыб это период, когда вы можете пойти на спорт такой творческий, например, танцами заняться, либо каким-то командным видом спорта, в футбольную команду записаться. То есть и командная какая-то рутина тоже может присутствовать, либо сервисная. Ну, сервис еще связан с транспортом, с одеждой, с красотой, со всеми этими вопросами. Перемены в питании, кстати, да, контроль питания, диеты какое-то назначение, все такое тоже может быть. С 7 июля по 5 августа Меркурий будет идти по вашему 4 дому гороскопа, и с 7 июля до 24 июля он будет в ретроградном движении, то есть он возвращается в ваш 4 дом гороскопа, он там уже был в июне, а с 24 июля по 5 августа уже в прямом движении в этом 4 доме гороскопа. Транзит Меркурия по 4 дому гороскопа в ретроградном движении — это время вернуться к вопросам недоделанным, незавершенным июньским, связанным с местом жительства, недвижимостью, транспортом, с обстановкой домашней, перестановкой, с тем количеством людей, которые у вас там живут, с какой-то суетой домашней, с тем, чтобы провести дома какую-то инвентаризацию, перебрать вещи. Это время, когда мы дома много учимся, дома много читаем, много изучаем информации о недвижимости, транспорте. Возможно, выбирать машину. То есть вы хотите купить новую машину, вы начинаете изучать машины, либо вы хотите поехать куда-то, вы начинаете изучать отели. В некотором случае это в некотором случае у рыб это совместное проживание с партнером, с командой, с партнером, с которым вы, допустим, планировали поехать куда-то, либо съехаться планировали, и у вас это в июне не получилось, отложилось, сейчас может получиться. То есть это еще и вопросы совместного проживания с партнером, которые могут повторно подниматься, либо которые могут завершаться, если они не были завершены в июне. А 14 июля будет новолуние в вашем 4 доме гороскопа. Новолуние — это начало чего-то нового в доме гороскопа, который отвечает за место проживания, недвижимость, транспорт, отношения с мамой, события в жизни мамы. Поэтому новолуние в 4 доме гороскопа — это может быть новый этап в жизни мамы, либо может быть встреча с мамой, либо может быть тоже куда-то поездка,
прописка, перепрописка, оформление автомобиля, покупка квартиры. Это уж если у вас это актуально, земли какой-то, ам, что-то новое для дома, обстановка, какая-то мебель и так далее. Все зависит от того, что у вас сейчас там конкретно происходит, поэтому у кого-то это будет глобально, у кого-то не глобально, но в любом случае какие-то перемены в месте жительства. С 16 июля по 17 августа Солнце заходит в ваш пятый дом гороскопа, и таким образом фокус постепенно смещается на тему детей, обучения, творчества, развлечений, каких-то праздников и мероприятий. Транзит Солнца по пятому дому гороскопа проясняет какие-то вопросы, связанные с детьми, учебой, связанные с мероприятиями, на которые вы собираетесь ехать, допустим. Но помимо этого, вот еще о чем этот транзит. О том, что проходить с детьми какие-то медицинские комиссии, то есть детей водить по поликлиникам. Возможно, у детей экзамены какие-то вступительные, соревновательные этапы, получать медицинские справки, делать прививки для того, чтобы отправиться на отдых. Кроме этого, технически обслуживать свой какой-то проект, сдавать экзамены тоже. То есть это время для того, чтобы обратить внимание на эту сферу жизни, для того, чтобы условно преодолеть какие-то препятствия в этой сфере жизни, чтобы она дальше хорошо развивалась, и чтобы дальше все было хорошо. То есть то, что у вас запланировано, оно не может пройти без какого-то этапа соревновательного, этапа проверок, обслуживания, этапа сдачи каких-то экзаменов, этапа, даже, может быть, кстати, у детей там пойти на тренировки, на спорт их записать. То есть нужно какую-то такую сервисную работу проделать. С 26 июля по 11 декабря в вашем первом доме гороскопа будет ретроградить Сатурн. То есть Сатурн будет откатываться назад в первом доме гороскопа. Конечно, первый дом гороскопа — это в первую очередь здоровье. Это в первую очередь внешность, это статус, это репутация, это имидж. Ретроградность Сатурна в первом доме гороскопа — это время пересмотреть самих себя. Вопросы здоровья в первую очередь, вопросы внешности, вопросы физической активности, вопросы имиджа, вопросы получения каких-то документов, дающих вам статус. Если у вас что-то раньше не завершилось, вернее, вы думали, что завершили, может быть так, что опять эти вопросы поднимутся, вам нужно возвращаться туда и доделывать. То, что вы сейчас будете делать, связанное с здоровьем, с внешностью, со статусом, то есть получается какие-то, допустим, паспорт менять, это может подвергаться такому торможению, замедлению, когда не с первого раза получается, когда нужно несколько раз переделывать, доделывать. В партнерстве точно так же могут быть вопросы повторные, допустим, на изменение статуса в партнерстве, на изменение статуса в работе, на смену должности, разговоры, допустим, которые уже велись, могут возвращаться, либо сейчас могут начинаться разговоры, но это может быть откат такой, поговорили, но не уверены, то есть неуверенность в том, что вы действительно этого хотите, неуверенность ваших партнеров, либо работодателя, например, в том, что это будет так. Длительный процесс рекрутации, если вы устраиваетесь на работу. Если вы ждете какого-то решения по визе, то это длительный процесс решения по визе, когда нужно ходить, доносить документы. То есть это задержки, препятствия, связанные с вашей внешностью, имиджем, статусом, репутацией, здоровьем, работой, устройством на работу, увольнением с работы тоже могут быть такие. Знаете, хочу, не хочу, качели, увольняем, не увольняем, либо устраиваем, не устраиваем, либо долго, много собеседований и так далее. А 29 июля будет полнолуние в вашем 11 доме гороскопа. 11 дом — это дом наград, достижений, целей, подарков, сообществ каких-то. И полнолуние в 11 доме гороскопа может означать закрытие какой-то цели, например, вашей, когда вы поняли, что вы все вот сделали то, что вы хотели. Либо выход из каких-то сообществ, закрытие счета, переоформление счета, карточка закончилась, перевыпустить карточку, завершение какого-то этапа в общении с друзьями и в сообществах, в которых вы состоите тоже. Например,
у вас закончилась учеба и расформировывается группа, в которой вы учились. То есть это такое полнолуние, которое завершает какое-то общение в том числе. Вот так, мои дорогие друзья, такой у нас с вами был прогноз на июль 2026 года для весов, скорпионов, стрельцов, козерогов, водолеев и рыб. Я благодарю вас за поддержку этого канала в виде ваших лайков, комментариев, обратной связи. Но если вы еще не подписаны на этот канал, то, конечно же, приглашаю вас подписаться и до новых встреч. Пока-пока.